Те люди, которые сегодня пришли на презентацию, действительно вы получите эксклюзивную информацию. Сегодня я объявлю экзамен нашего мероприятия. В первой части мы с вами поговорим о компании Айвали, о, о сервисах, которые предоставляют, и всего лишь немножко узнаем тех новостей, которые сейчас уже происходят в компании. Во второй части мы с вами поговорим о деньгах. То есть это для вот этой части зала информация. Ну, кто пришел о деньгах, узнать. И для начала нашего мероприятия я хочу передать слово человеку, который занимается активным развитием бизнеса в разных регионах Украины, и не только, у которого есть отличные результаты в бизнесе, встречательной на сцене Алексей Сукачев. Спасибо. Здравствуйте, друзья. Я не видел, Вот мне важно сегодня, именно сегодня, важно вот этот вопрос, у кого отличное настроение, Подавите его трудом. Не проводил аплодисменты. Когда? Не пропитов. А, хорошо. Вот Атлетика, обнаружение Атлетики. И она Рубежная. Рубежная. Аплодисменты. рубежная. Сейчас. На рынок заходят технологии, которые позволяют транслировать любое мероприятие, и это доступно для каждого человека. Сейчас запущена трансляция, две веб-камеры транслируют, два компьютера подключены. У нас есть чат, и там зрители находятся и смотрят, что происходит э, на этом мероприятии в других городах и в других странах. И на сегодняшний момент уже запущена мобильная версия, которая позволяет присутствовать на трансляции со смартфона планшета. Для этого нужно скачать официальное приложение компании Ivavi, Ivavi Broadcaster, которое в свободном доступе находится в Google Play Market. И каждый, каждый, может это приложение скачать и использовать его для того, чтобы находиться на трансляциях любого мероприятия, которое проходит через сервисы компании Ivavi. Поверьте, в ближайшие год-два Огромное количество компаний постоянно будет транслировать свои мероприятия через сервисы компании Айвари. Сегодня вы первые, кто увидит новую разработку компании Айвари, а именно э, двухсторонний канал живого общения. Компания Айвари выходит активно на мобильную платформу. И это самое главное. Потому что э, компьютерное общение, мы уже многие привыкли к нему и, наверное, и пользуется, но именно платформу работы с мобилом э, на устройствах мобильных такого качества и с такими параметрами нет ни у кого. И вы первые, никто еще не видел, потому что действительно два дня назад не подключили эту платформу, и сейчас я ее продемонстрирую, вы первые, кто это увидит. Это технология, которую разработала компания Айвай. И то, что вы видите сейчас, вот этот канал живого вещания, это скажем, шапка. Шапка, которую можно изменять. А теперь себе представьте, что компания сделает такую шапку, где человек в этой технологии сможет общаться с кем угодно в любой точке планеты в режиме онлайн. Это действительно новая технология от компании iWay. И компания сейчас ее патентирует, и дальше у нас начинается уже огромное событие. 2014 год, он действительно принесет очень многим изменениям. Изменения в финансовом плане. Потому что я думаю, что каждый э, хочет поменять что-то в жизни именно в своем финансовом плане. И с помощью компании «Айлай» вы действительно это сможете сделать. Очень кратко, друзья, очень кратко, всего два вопроса. Как за и сколько в этом бизнесе заработал денег? На свете меня зовут Ольга Гавчанкина, уже в первый месяц заработала первую тысячу долларов, но сейчас уже несколько тысяч долларов. И бывают доходы сейчас уже в день от 25 до 150 долларов. Виктор Гаранжа, ну более в районе 20 примерно. В районе 20 тысяч долларов. А Самый приятный момент был, что в первый день я заработал больше, чем месячная зарплата. У меня была до этого. Uh, первый год около более 50 тысяч долларов автомобиль от компании, плюс Италия, Франция, Испания, Африка, недавно вернулись с Америки, то есть все это тоже за счет компании. Ну и впереди нас ждет много круизов, много машин и, естественно, много всего остального в финансовом плане. Пригласила меня моя подруга Марина Картополова, которая тоже в этом, только на этой неделе здесь. Она здесь? Нет, нет, приехала. А кто ее способ? Вот топочка. Давайте. Приподнимитесь, давайте поаплодируем. А, как они это сделали? Так, взяла за руку и привела, и все. Поняли формулу, да? Давайте поаплодируем. Да? Все, кто, кто, сегодня посетил это мероприятие, будьте в этом бизнесе, действуйте и обязательно добьетесь огромных результатов. Всем спасибо. Ура! Сейчас у нас будет 15 минут перерыв. В это время подойдите к тем людям, которые вас пригласили. Узнайте, как начать, узнайте, как вопросы какие-то и так далее. Пообщайтесь с лидерами. И те, кто будут с нами начинать, вы уже через 15 минут попадете на обучающие школы от лидеров, людей, которые зарабатывают десятки тысяч долларов в месяц. Только для партнеров следующая часть обучения, а потом рестораны, тусовка до самого ночи. Всем удачи!